Так, вроде бы мирная картина, да? Солнышко, степь блестит льдинками на травинках. А выйти невозможно. Мороз всего, может, градусов 5-7, не больше. Но ветер такой обжигающий на этом морозе, с влажностью, все как положено. В общем, вся наша идея про прогулки килдыкнулась, скажем так. Холодина. Там, где ветра нет, ну, холодно, но не критично. Но вот там, где ветер, а это именно здесь. Дверь открыла в машине, ее, конечно, чуть не выдрала. Ночью прям ураган был. Но ехать нормально. Дороги почистили, и даже здесь совершенно не скользко. То есть без проблем. Едешь, вроде как и все хорошо. Если б снегом завалило, то одно, конечно, то совсем другое настроение. А вот такой мороз, он нафиг нам не нужен. Это совершенно. Смотрите, что здесь. Вот такой снег. Это не снег, это так, попугали нас.